Добрый день, друзья, гости и подписчики моего канала. Меня зовут Полина. Говорят, молодежь пошла нынче не такая. Так ведь и бабушки уже не те. Носки не вяжут, пироги не пекут, в интернете сидят. Совсем недавно я сшила одеяло из квадратов. И у меня их немного осталось. Размер квадратов 15 на 15 сантиметров. Попробуем из них сделать что-нибудь интересное. Сначала поработаем вот с этими квадратами, с узором из роз. Сложим эти квадраты вместе лицевой стороной и по периметру проложим строчку. Обратите внимание, в начале и в конце каждой стороны обязательно делаем закрепки. Муж рассказывает: у меня жена дома сидит, пироги печет. Целый день пироги печет. Представляете? Я прихожу с работы, печет. Ухожу, печет. И ведь кто-то их ест, эти пироги. Лично я ни разу не пробовал. На этой заготовке рисуем 2 диагонали и разрезаем на 4 части. Дальше эти части расправляем и разутюживаем. Швы заглаживаем на сторону темной ткани. Из полученных квадратиков выкладываем узор. И еще надо подрезать выступающие уголки. Потом эти квадраты сшиваем между собой. После того, как соединили их по вертикали, детали разворачиваем, проглаживаем и соединяем уже горизонтально. Нитки не обрываем, как раз этот соединительный шов не даст деталям сместиться. Готовую деталь проутюживаем, выравниваем срезы. Размер заготовки получился 18 на 18 сантиметров. Потом берем квадрат из ярко-желтой ткани, такого же размера, и сшиваем обе детали по периметру. Заготовку делим по диагоналям и аккуратно разрезаем желтую деталь. После этого опять все разутюживаем и, конечно же, подрезаем торчащие уголки. Вчера в городе Н пропало 200 кошек. Вот такие пироги в городе Н. Центральная часть готова. Ну а продолжение будем придумывать из розовых тканей. Собираем 2 блока, сшиваем вместе 4 квадрата. Готовые блоки размечаем по диагонали и разрезаем. Должно получиться 4 больших треугольника. Этот блок я сочиняю прямо на ходу. Ничего заранее не просчитывала. Центральный блок у нас маленький получился. Надо его как-то увеличивать. Это можно сделать, если обшить его полосками тканей. Делаем такую рамочку. Муж-инженер говорит жене: ты не могла бы дать мне рецепт этого пирога? Он произвел бы настоящую революцию в цементной промышленности. Полоски нашиваем сначала с 2 противоположных сторон. Швы заутюживаем на сторону темной ткани. Потом будем пришивать полоски с 2 длинных сторон. Вы видите, таким же образом я нашила еще ряд полосок, уже со светлыми розочками. Теперь находим середину каждой стороны центральной части. Совмещаем эти середины с серединками розовых деталей. Закалываем булавочками. Сшиваем эти детали между собой. Тщательно совмещаем серединки, выравниваем края и прокладываем строчку по периметру заготовки. Жена жалуется маме:
Испекла я своему мужу пирог, ну, как наливное яблочко. А он как ударит меня им по голове, точно камнем. Для низа я взяла кусок плащевки. Мне как раз нужна ткань с водоотталкивающей пропиткой. На нее укладываем синтепон. У меня не было большого куска, и я соединила несколько мелких. И сверху идет верхний слой. Наша красивая отутюженная лоскутная деталь. Все тщательно расправляем. Все слои ткани надо закрепить между собой. Начиная от центра, прокладываем сметочные стежки горизонтально, вертикально и по диагонали. А простегивать будем на швейной машинке. Опускаем иголку в центр заготовки, а дальше уже прокладываем строчку по швам. Работаем не торопясь, следим, чтобы все детали ложились ровно. Простеганную заготовку надо только подровнять, отрезать лишнее. Размер получился 55 на 55 сантиметров. До этого я тоже шила салфетку для укрывания пирогов. Размер был 50 на 50 сантиметров. Но в этот раз мама попросила сделать ее немного больше. Заготовку по краю обметываем бейкой. Выкраиваем прямую длинную полоску ткани шириной 5 сантиметров. Накладываем к лицевой части и прокладываем строчку. Как обрабатывать угол, я уже рассказывала. При таком способе получается все красиво и аккуратно. Жена испекла к празднику пирог, а чтобы муж его не съел, поставила на пирог записку: «Не ешь меня». Придя домой, она увидела пустую тарелку с запиской: «Пироги не будут мной командовать». После того, как мы пришили бейку с лицевой стороны, отворачиваем, делаем двойной подгиб и подшиваем на швейной машинке. И получилась у нас вот такая красивая, яркая и нарядная салфетка для укрывания пирогов. Знаете, даже если где-то что-то не так, то думаю, что пироги меня простят. Пока шила, аппетит разыгрался. После 6 есть нельзя. Пойду борща попью. А вы напишите, пожалуйста, девочки, в комментариях рецепты ваших любимых пирогов. Ну и, конечно, подписывайтесь, ставьте классы. С вами была Полина. Всем пока-пока и до новых встреч!